Был когда то мост, э, там, мельница была. Там была специальная команда, которая должна была взорвать этот мостик. Вот. А как раз мы туда подъехали, а они поджигали меходу шнур. Вот. Ну, конечно, мы им не дали это сделать. Эту, эту команду мы перебили. Вот. И потом, значит, через по улице аж дома поднялись вверх. Вот, и там на, на самом верху, там есть такое местечко, называется Степок. Вот. Мы повернули клешки, потому что на Зарембовой вот мост был взорван. Вот. И мы переезжали в воду, в Рычужку, по улице пешками. Вот. Одесской песчаной. Вот, и направлялись мы на вокзал. Ну и когда уже мы туда подъехали, то был хороший вид на, на весь город. И город представлял собой вот такой жуткий вид. Все пожить, все покрыто дымом. Вот. Слышний, слышна перестрелка. Иду, идут бои. Вот мы поехали дальше вот, до вокзала. А на вокзале нас встретил немецкий танк Тигр называется. Это очень серьезная боевая единица. Но правда, экипаж почему-то был наружный. Не, не в танки, вот, и он бежал туда, но мы с пулемета его перестреляли, и этот танк нам ничего не сделал. Так прошла там, в разных перестрелках, вот, ночь, с 9 на 10 марта. А 10 марта уже весь город был освобожден от немецких фашистских захватчиков. Вот. Мы Двигались дальше, там есть село такое Терновка назвать на запад. Но, но тогда была вот, весна вот, и такая грязь невообразимая, что танки не могли идти. Они просто ползли по, по, по земле, вот и вырывали после себе такие канавы целые. Ну и потом мы отправились дальше на Бессарабию, Румынию и так дальше, и так дальше. Скажу я вам только, как я встречал День Победы. Вот. Нашу Наша часть переформировалась в городе Кушке. Мы получали там новый материальный участок, вот я отправляюсь на фронт. Погрузились и движемся мы в сторону Белоруссии, в сторону го города Гомель. Когда мы туда подъезжаем, слышим невероятная срыва. А мы не знаем, в чем дело. Вот, и кто-то там из нас ляпнул, мол, высадив за немецкий десант, и идет бой. Ну, а мы на платформах. Вот, танки прикрепленных платформах, так что они почти не боездатные. Но мы все-таки -за зародили пушки, подготовили, и а -а эшелон идет в город. И мы въезжаем на вокзал, смотрим, там очень много людей. Вот. И, я, и нам просто, ну, мы не можем прийти в себя. Чтоб мы же ожидали встречи немцев, а тут радость, люди целуются, вот, вылазят на ногу, обнимают. Мы спрашиваем, в чем дело? Победа! Ах, вот тогда, мы тоже вызываемся. И давай тоже стрелять все, чего только могли. Вот так я встретил день победы. уважаемые участники войны, ветераны службы, дорогие учителя, воспитатели, работники библиотек, и вы ученики, и вы дети. В настоящее время стартует международный общественный проект «Наша Великая Победа», посвященный 68-й годовщине Победы народов бывшего Советского Союза Великой Отечественной войны. Она проходит второй год. Ее цель – сохранение общей для бывших республик исторической памяти консолидация вокруг Великой Победы народов бывшего Советского Союза над фашистскими захватчиками. Молодое поколение должно знать историю и хранить память о беспримерном подвиге нашего солдата, сокрушившего Наційської Германією і першого міру від угрози фашизму. А для победи буде посещено 13 городов героїв, 37 сім городов воїнської слави, а також 10 государств, награждених артіномачетство на війни. В дев'яносто 95 городов розположених на території України, Російської Федерації, Білорусі, Придністров'я. где при поддержке органов власти, молодежных, ветеранских, политических и общественных организаций пройдут памятные торжественные мероприятия, посвященные 68-й годовщине победы нашей страны в Великой Отечественной войне. 22 июня 41 года в 3 часа 15 минут город русской славы Севастополь первый подвергся удару вражеской авиации. Именно моряки черноморцы стали первыми воинами Великой Отечественной войны, длившихся 1418 дней. День нападения Германии на нашу родину запомнится нам на всю жизнь. Это слезы павших солдат, Слезы радости, потому что мы не забываем о них. Мы помним, что они вот здесь, начиная со всех передовых рубежей и границ бывшего Союза, полили кровью эту землю. Наши деды, отцы, прадеды кролили кровь, отстояли мир на земле. А в ближайшее время мы будем праздновать 70-летия великой победы на древнерусской земле. Где начало свой путь боевое красное знамя? подружённое над Рейстагом, на нем написано «Удрус идрицкая дивизия». Это знамя дивизии, которое формировалось в поселке Ирдит и расположено на Псковской земле. Для нас это свято, потому что на территории города Пскова погибло по количеству целая дивизия, где похоронено 290 тысяч уничтоженных фашистами человек. Что в этой войне друженики победили разу Господь, и что наши люди оказались тверже. Я с, 1000, с сентября месяца 43-го года и по май месяц сорок -го года непосредственно участвовал в боевых операциях. Я ее начал в неполных 17 лет. После второго освобождения Харькова есть село Соколово. Вот там я первый раз принял боевое крещение. Сам я по специальности, ну как в армии, был командиром расчета ручных пуленотов. После Харьковской операции я попробовал Сверской Донец... форсировать Сверской Донец. Арти... Формовать Артемовские горы. Затем там же, после освобождения Харькова, лежал в госпитале. из госпиталя выписали нас срочно и пополнили 144-й уже другую совсем часть, 144-й отдельный штурмовой полк 6-й стрелковой бригады. И 22 января мы были уже под Черкасами, на курсу Чевченковской территории. Здесь шли тогда, с 20, еще с декабря месяца, ожесточенные бои за правую сторону Днепра. Немцы тут окопались, капитально были. Они так сделали у себя оборону, что нашим двум фронтам, первому и второму, невозможно было расформироваться, то есть расшириться боевой порядок. Все яры, горе эти, села разбиты, все горело, ничего нельзя. И вот нас привезли э, в станцию баштечки. Есть такая подчерка Не только разрузили, а там уже разворачивалась шестая, вот как сказал товарищ, шестая танковая армия героя Советского Союза Кравченко разворачивалась боевые порядки. И вот нашу 6 шестую бригаду соединили с танкистами, как штурмовые группы сделали. Там было на этой станции много раненых солдат, много женщин с детьми, стариков. То есть они приготовились после видного эшелона в тыл для спасения, для лечения и все. И вдруг неожиданно налетели два самолета. Ну, мы подумали все, что это наша охрана. Как обычно сопровождали эшелоны, сопровождали войска и все, авиации. А это оказались немцы. Они развернули второй, сделали разворот. И начали обстреливать с пулеметами, бомбить этих безвинных людей. Да и нас в том числе, еще не выгрузившись полностью с эшелона. Ну, не успел. Они один заход только, второй заход это сделали. Один разворот и заход. Остальное, наша эскадрилья, три, человек, три самолета, видно, появились, не дали возможности им. Но добавили убитых и раненых. Одно единственное страшно было на войне. Это когда надо было, поступила команда детей, прикрыть детей, когда они обстреливали все, и оторвать уже от убитой мамы этого ребенка. Это было самое страшнее. Остальное все было не страшно. Все привыкаешь до думаешь, всего. Особенно молодежь. Постарше, конечно, переживали. И вот мы 24 января вместе с танкистами 6-й танковой армии начали, вступили в бой с немецкими дивизиями. Ну, я не хочу вам много рассказывать, и не хочу вас пугать, и все. Не хочу рассказывать, что это за побоище там было. Лучше бы вы не знали его. Ну, народа было набито так, что мы прятались, даже за убитые тела, перепрыгивали их, ложились в них. Вот так друг друга. Немцы были, там окопались, хорошо спрятались за домами, в сараях, везде. Нам приходилось собственные дома людям сжигать и все обстреливать из-за них этих немцев. Вот. вот такие там. И вот до 26-го войну, говорят, закончили там 17-го. Нет. Ее, правда, официально вроде закончили, но еще мы разрозненные участки до 26 февраля добивали там. Вот. Много, очень много. Там погиб командующий 269-й пехотной дивизии, который 19 сентября вступил к нам в Киев. Штемерман погиб. Мы впленили одного начальника штаба полковник Крегер, по-моему. Вот, тоже и знамя части. А знамя части потерял, это значит, больше часть не существует. Все. Ну все. И дальше я, я со группировкой почувствовал Белую реку в И в Румынии закончил ее. Солдаты, минуши войны, солдаты, солдаты. На но память увечно в вечном народе живут они славы и силы. в легенды и сказки уходят солдаты, души войны, солдаты, солдаты, солдаты. Войны, солдаты, солдаты. Будь ласка, я попрошу дотримуватися регламенту, тому що діти не, не, не висадять такі. Я розумію, що вам розказати, а нам хочеться вас запросити, але розумійте нас, розумійте всіх. Будь ласка, я дуже всіх всі попрошу. Добрий день, шановні присутні. Дуже чудова зустріч у нас сьогодні. Вийшла, зібралися і ветерани, зібралися і молоді люди. І я думаю, що люди, які сюди прийшли, вони прийшли, тому що їм дійсно цікаво це все, і тому що вони шанують людей, які принесли нам перемогу, які принесли нам мирне на небо над головою, можливість жити, любити, рости для дітей на цій землі, шанувати подвиг наших предків. Наша організація займається увічненням пам'яті воїнів, які загибли під час Другої світової війни. На території Уменщини. Зокрема, ми займаємося прикладними пошуковими роботами по пошуку місць стихійної загибелі радянських воїнів. Багатьом відомо, що в 41-му році Уменщина стала ареною дуже трагічних і кривавих подій. Тут відступали воїни 6-ї-12 армії під командуванням Музиченка та Поніделіна. І під Уменю німці оточили їх великий кінцем і знищили повністю. Тобто в уменському котлі, в Уменському оточенні по нашим підрахункам загибло більше 100 тисяч червоноармійців, більшість з яких в силу різних причин залишилися лежати, так і лежати у воронках, залишилися лежати в окопах, забуті. На довгий час вони були затавровані таким клеймом секретності, зневаги, тому що це вважалося, що це великий наш такий позор, що дві великих армії. Було знищено силами 20 німецьких дивізій. Але на сьогоднішній день, проводячи пошукові роботи, ми розуміємо, що ці люди, які змагалися з ворогом в 41-му році, вони стояли насмерть. Вони стояли до останньої краплі крові, показуючи в перші дні війни безпрецедентні приклади героїзму. Вони перші, хто змусили елітні німецькі війська в перші місяці війни тікати в протилежну від е, наступу від, від, від свого супротивника сторону, тобто вони вселили жах. В очі німців. І німці вже в перші місяці війни після розгрому цей уменського угрупування, вони зрозуміли, що більшість тих, хто тверезо розмишляв в той час, вони зрозуміли, що вони цю війну виграти не зможуть, тому що тут народ стоїть до кінця, народ врезається в землю і готовий віддати саме дороге, що в нього є. Це своє життя. Я хочу, щоб коли ви їздите в села до своїх дідів, батьків, ви повинні розуміти, що та земля кругом мені, яка є, вона вся рясна полита кров'ю. І солдатські кістки до сих пір виорюють трактора. Більшість цих солдат вони мають імена, і їхні рідні їх шукають до сих пір. Наша організація за період своєї роботи знайшла більше 200 червоноармійців. Ми встановили 24 імені. Повернули з війни тих солдат, які були забуті назавжди. Тобто фактично пошуковці, як прийнято зараз називати, це останні солдати цієї війни. Люди, які безпосередньо стикаються із жахами.